Великий сфинкс Гизы. Это не просто гигантская статуя с телом льва и головой человека. Это загадка, которая уже тысячелетиями будоражит умы ученых, искателей приключений и мечтателей. Его непроницаемый взгляд, устремленный на восток, словно хранит ответы на вопросы, которые мы еще не научились задавать. Современные технологии, от георадаров до сейсмических сканеров, начали приоткрывать завесу тайны. Под лапами сфинкса и вокруг него обнаружены пустоты, которые могут перевернуть наше понимание истории. Что скрывается в этих подземных камерах? Являются ли они природными полостями или частью древнего замысла? Сегодня мы погрузимся в эту загадку, разберем самые интригующие теории, малоизвестные факты и попробуем понять, что сфинкс скрывает от нас уже столько веков. Сфинкс – страж времени и загадок. Сфинкс стоит на плато Гиза, неподалеку от Великих пирамид, и на первый взгляд кажется частью этого грандиозного ансамбля. Его размеры поражают. 73 метра в длину, 20 метров в высоту – это как шестиэтажный дом, высеченный из монолитного известняка. Но что делает его по-настоящему уникальным – это не размеры, а тайны, которые он хранит. Официально считается, что сфинкс был построен около 2500 года до нашей эры, во времена фараона Хефрена, того самого, чья пирамида стоит рядом. Но чем глубже мы копаем, в прямом и переносном смысле, тем больше вопросов возникает. Сфинкс молчит, но технологии говорят за него. В последние десятилетия георадары и сейсмические сканеры обнаружили под статуей и вокруг нее аномальные пустоты. Это не просто трещины в скале. Это пространства, которые выглядят как искусственные полости. Некоторые ученые считают, что это могут быть карстовые пещеры, образовавшиеся естественным путем в известняке. Но другие задаются вопросом: а что, если эти пустоты – часть сложной системы, созданной древними? Может ли сфинкс быть не просто статуей, а ключом к чему-то гораздо большему? Легенда о зале записей. Одна из самых захватывающих гипотез о сфинксе связана с так называемым залом записей. Впервые эту идею озвучил в 1930-х годах Эдгар Кейси, американский мистик, которого называли «спящим пророком». Кейси утверждал, что под сфинксом спрятана библиотека древних знаний, созданная выжившими из Атлантиды, легендарного континента, якобы исчезнувшего около 12 тысяч лет назад. По его словам, атланты, предвидя гибель своей цивилизации, укрыли под сфинксом свитки, артефакты и даже технологии, которые содержат мудрость, превосходящую все, что мы знаем сегодня. Звучит как сценарий фантастического фильма, правда? Ученые долгое время отмахивались от этой идеи, считая ее выдумкой. Но в 1990-х годах геофизические исследования подтвердили наличие пустот под сфинксом, и скептицизм начал слабеть. В 1998 году команда под руководством египтолога Захи Хавасса исследовала одну из таких полостей. Они обнаружили узкий туннель, ведущий куда-то вглубь, но работы были остановлены из-за технических сложностей. И вот здесь начинается самое интересное. Официально нам говорят, что ничего значимого найдено не было. Но почему тогда слухи о зале записей продолжают циркулировать? Может быть, кто-то уже знает больше, чем говорит? История неудачных поисков исследования сфинкса – это настоящая сага, полная амбиций, разочарований и тайн. Еще в 1837 году британский авантюрист Говард Вайс, одержимый идеей найти сокровища, просверлил голову сфинкса. Он надеялся обнаружить тайный ход, но нашел лишь твердый камень и пустоту. В 1920-х годах рабочие, расчищавшие территорию вокруг статуи, рассказывали о туннеле за задней частью сфинкса. В 1980-х годах этот туннель был частично исследован, но все, что нашли, это стоячая вода и строительный мусор. Официальные раскопки под руководством египетских властей выявили небольшие шахты, но ничего, что могло бы подтвердить легенды о великих тайнах. Эти неудачи только подогревают интерес. Почему все попытки проникнуть вглубь сфинкса заканчиваются ничем? Некоторые конспирологи считают, что египетские власти намеренно скрывают находки, чтобы не переписывать историю. Другие предполагают, что мы просто не знаем, где искать. Возможно, вход в подземные камеры находится не под лапами, а в каком-то неожиданном месте. Например, под загадочным люком на голове сфинкса. Тайна люка на голове. Да, вы не ослышались. На макушке сфинкса действительно есть люк.
Его обнаружили в 1920-х годах во время реставрационных работ. Люк был запечатан, но, по слухам, его вскрывали, и внутри нашли что-то. Официальных отчетов об этом почти нет, что только добавляет интриги. Некоторые исследователи предполагают, что там могли быть механизмы, связанные с астрономическими функциями сфинкса, или даже записи о его предназначении. Другие считают, что люк – это просто техническое отверстие, оставленное строителями. Но если это так, почему о нем так мало говорят? И почему доступ к нему строго ограничен? Сфинкс старше, чем мы думаем. Теперь давайте перейдем к одной из самых провокационных загадок – возрасту сфинкса. Официальная версия гласит, что он был построен около 2500 года до нашей эры, во времена Четвертой династии. Но в 1990-х годах геолог Роберт Шох из Бостонского университета бросил вызов этой теории. Он изучил следы эрозии на теле сфинкса и пришел к выводу, что они вызваны не ветром и песком, а водой, сильными дождями, которые шли в этом регионе тысячи лет назад. Последний раз такой климат в Египте был около 9000 лет до нашей эры, то есть за тысячелетия до появления египетской цивилизации. Эта теория переворачивает все. Если Шох прав, сфинкс был создан задолго до пирамид, возможно, неизвестной культурой, о которой мы ничего не знаем. Фараоны могли лишь отреставрировать его, придав голове черты Хефрена или другого правителя. Но кто тогда были эти древние строители? И почему они выбрали именно образ льва с человеческой головой? Астрономическая загадка. Сфинкс и созвездие льва. Еще одна подсказка может скрываться в звездах. Сфинкс смотрит точно на восток, туда, где восходит солнце. Это не случайность. Древние египтяне были мастерами астрономии. Исследователь Роберт Бавал, автор теории корреляции Ориона, заметил, что если перемотать звездное небо назад, к 10500 году до нашей эры, то на рассвете в Гизе прямо над горизонтом сияло бы созвездие льва. Созвездие, которое идеально соответствует образу сфинкса. Это совпадение? Или древние строители намеренно ориентировали сфинкса на звезды, чтобы отметить определенную эпоху? Если эта теория верна, она подтверждает гипотезу о древности сфинкса и намекает на то, что его создатели обладали глубокими астрономическими знаниями, которые мы только начинаем понимать. Что может быть в подземных камерах? Теперь давайте пофантазируем, но с опорой на логику. Представьте, что археологи наконец проникают в одну из пустот под сфинксом. Что они могут найти? Древние свитки или таблички. Если зал записей существует, там могут быть тексты, описывающие технологии, историю или даже происхождение человечества. Возможно, это записи не египтян, а более древней цивилизации. Артефакты неизвестного происхождения. Инструменты, украшения или механизмы, которые не вписываются в нашу картину древнего мира. Например, предметы, похожие на те, что приписывают мифической Атлантиде. Карты или астрономические таблицы. Сфинкс мог быть частью огромного комплекса, связанного с наблюдением за звездами. В камерах могут храниться карты неба или даже географические карты, показывающие давно исчезнувшие земли. Даже один такой артефакт мог бы стать величайшим открытием в истории. Но есть и другая сторона. Что если пустоты окажутся пустыми? Это тоже будет важным ответом, который положит конец спекуляциям. Почему сфинкс так важен? Сфинкс – это больше, чем просто статуя. Он символизирует стремление человечества к знаниям, к разгадке собственного прошлого. Его тайны заставляют нас задавать вопросы: кто мы? Откуда мы пришли? Были ли до нас цивилизации, которые достигли вершин, а затем исчезли, оставив лишь каменные следы? Современные технологии дают нам шанс приблизиться к ответам. Новые методы сканирования, беспилотники, трехмерное моделирование – все это может помочь раскрыть секреты сфинкса. Но есть и препятствия. Бюрократия, ограниченный доступ к раскопкам, а возможно и нежелание некоторых кругов переписывать историю. Заключение: заговорит ли сфинкс? Великий сфинкс Гизы продолжает молчать, глядя на восток, как он делал это тысячелетиями. Его каменное лицо не выдает эмоций, но кажется, что он знает гораздо больше, чем мы. Скрытые камеры, легенды о зале записей, следы водной эрозии, астрономические подсказки – все это кусочки пазла, которые мы только начинаем собирать. Если под сфинксом действительно есть библиотека древних знаний, это открытие изменит все. Нашу науку, историю, представление о самих себе. Но даже если камеры окажутся пустыми, сфинкс
Сфинкс уже подарил нам нечто ценное – жажду открытий. Он напоминает, что прошлое полно загадок, и наша задача – не бояться их разгадывать. А как вы думаете, что скрывает Сфинкс? Может быть, это древние технологии, записи об Атлантиде или просто пустые пещеры? Пишите в комментариях, давайте обсуждать. И если вам понравилось это путешествие в мир тайн, ставьте лайк, подписывайтесь и делитесь видео. Возможно, вместе мы найдем ключ к разгадке.